Здравствуйте! Мы продолжаем читать сказки Натальи Немцовой. Следующая сказка называется «Что стучит в груди». Поросенок очень устал. Он все утро бегал по лужам, гонял цыплят, отдирал доски от старого забора и рылся в опавшей листве. Когда все дела кончились, он лег в кучу сухой травы и только начал засыпать, как услышал стук. «Кто это стучит, мешает мне отдыхать?» — рассердился поросенок, громко хрюкнул и уже хотел прогнать обидчика, как понял, что это кто-то стучит внутри него. Стук раздавался из верхней части живота или чуть-чуть выше слева. «Кого это я проглотил и не заметил?» — подумал поросенок. Стук напоминал удары клюва петуха, когда тот садился на заваленку и сердился на кур. «Нет», — решил поросенок, — «петуха я проглотить не мог. Он слишком большой. Тогда кого же я съел?» Поросенок стал вспоминать все и всех, кто стучал в его жизни. Он припомнил лесного дятла, который прилетел в огород на старую черемуху, потом старый будильник, который выкинули на свалку, но он тикал еще 2 дня, но все эти звуки были неровные и не бесконечные. А тот, кого он съел, стучал точно, размеренно и, кажется, не думал останавливаться. «Вот бы забраться в самого себя и посмотреть, кто там стучит», — лениво размышлял поросенок. Потом он стал думать, как попасть внутрь себя. И в голове все совсем запуталось. От этой неразберихи ему показалось, что он вдруг стал маленьким, как комар, который однажды залетел к нему в рот. И поросенок оказался в темноте. Тогда он полетел на стук, который становился все тише и реже. Наконец он увидел его. Существо напоминало его бабушку, когда та спала, укрывшись огромным одеялом. Потом оно показалось ему осиным гнездом, что он видел в саду, а еще большой совой, только без перьев. «Кто ты?» — просил поросенок. «Я твое сердце», — ответил кто-то. «Это ты стучишь и мешаешь мне спать?» — поинтересовался поросенок. «Я», — ответило сердце. «Зачем?» «Такая работа», — ответило сердце. «А что именно ты делаешь?» — спросил поросенок. «Видишь красную реку? Я заставляю ее течь». «Куда?» «Эта река переносит по всему твоему организму воздух и полезные вещества. А что будет, если ты остановишься? Ты умрешь». «Значит, у тебя нет выходных, и ты никогда не отдыхаешь?» — удивился поросенок. «Отдыхаю, когда ты спишь», — улыбнулось сердце. «Тебе уже не нужно столько воздуха и еды. Я стучу реже и могу немного подремать между ударами». Поросенок прислушался, сердце стучало тихо-тихо. «Значит, я сейчас сплю?» — просил поросенок. «Спишь», — ответило сердце. «И тебе хорошо?» «Очень». «Спасибо тебе, сердце», — тихо сказал поросенок и на цыпочках пошел прочь, подальше от трудолюбивого сердца, чтобы дать ему отдохнуть хоть немного. Когда проснулся, снова услышав мерный и уверенный стук. «Здравствуй, сердце!» — сказал поросенок. «Как хорошо, что ты стучишь!» Если приложить к левой стороне груди специальную медицинскую трубку, то услышишь песенку сердца. Тук-тук. Это внутренний орган, сжимаясь и расслабляясь, проталкивает кровь по нашему телу и так помогает питать каждую клеточку. В день оно совершает более 100 000 ударов, не прекращая ни на минутку свою важную работу. Посмотрите. До следующих